Його рестораціях можна а, спокійно побачити. А, щось а, він їсть або п'є, наприклад, Путін, той самий Медведєв. До нього приходять Стінг або Мевіл Стріп, або інші гастрономічні гурмани. А, він а, йшов 10 років до свого чогось своєресторанного від спорту до культури, від вина до ресторації. І своє він знайшов і в цьому при і став чемпіоном у всьому світі. Арам Цаканов. Привіт, Руслан. Здравствуйте. Чотири дев'ять Код міста Києва 044, мережа Фейсбук, снідан. А знаете, как на украинском будет, как дела? Как будет, как дела? Яксямай это Прекрасно, прекрасно. Еду в Полтаву сейчас. А что там? Да, там переделываем ресторан. Еще один, да? Та? Да. Так, я отмечу одну новость. Последних дней, ради которых съезжаются в Киев очень много гастрономических гуру, среди которых я, 3 и Арам Михайлович и С 3 по 5 октября, соответственно, сегодня и завтра на НСК Олимпийском э, проходят э, ресторанные практики. Э, это лекции от профессионалов ресторанного бизнеса из России и Украины, на которых они обмениваются опытом в форме дискуссии, проверяют предложенные модели на практике, посещают рестораны, чей успех э, уже стал успешным бизнесом. Э, вчера у нас был культовый в своем деле Алексей Зимин, на да. вашем месте, да. Он как раз славится тем, что он адаптирует рестораны какие-то рецепты в домашние условия и говорит, что это все просто и классно и здорово. Чем вы удивлять будете? Удивлять, где вы имеете. Ну вот, например, или? на этих практиках. А я уже как бы открыл эти практики. И вчера было выступление мое совместное с Оли Фреймут, и мы говорили о том, что вот насколько важна эта отрасль общественное питание вообще в целом uh -huh. для страны, да, как она представляет лицо Украины, хорошее общественное питание, кафе, рестораны, ну даже и школы, даже детские сады и гости, это все как бы лицо Украины, и поэтому мы делаем все для того, чтобы оно стало лучше и красивее, понимаете? В летом этого года... Вы прославились на канале как адский шеф-кухар, а летом этого года запустили еще одно шоу на телеканале День Плюс 1 на ножах. А вот суть этого шоу в том, что вы приходите в, скажем так, в неуспешные ресторан. рестораны и делаете их максимально успешными, прибыльными, соответственно меняете какую-то, не знаю, культуру, наверное, там и концепцию тех или иных ресторанов таким образом привлекаете и клиентов. Сколько ресторанов удалось спасти украинских на этот момент? Ну, и пока из того, что мы делали. Закрылся, насколько я понимаю, только один ресторан, а остальные пока еще находятся на плаву. Но мы должны отдавать себе отчет, что это реалити-шоу, и мы можем дать только рецепты, и можем помочь людям встать на ноги, рассказать, как им нужно жить для того, чтобы ресторан стал успешным. Дальше все зависит от них. Ну вот у меня есть примеры двух ресторанов, которые... Встали на ноги и очень хорошо работают. Я могу их назвать. Это не, не Например, двери. Говорят. Ну, вот двери в Киеве, э, в Черкасах, ресторан, у -у -у. который мне очень понравился. Вот, кстати говоря, у нас есть сертификат. Ара Михайлович, вы можете передать нашему а, зрителю, который первый сейчас дозвонится. Вот сертификат, как вы видите, на, от ресторана двери на 200 гривен. Вы сможете там. Покушать и вообще получить максимум удовольствия. А в этот ресторан-то, собственно говоря, и переделали, сделали его довольно успешным. успешен. Ну, а да, какие были проблемы, быть. с чем вы столкнулись больше всего? И как вам удалось все это сделать? Ну, проблема на самом деле жизнь? общая. Ну, проблема общая, что люди, конечно, к ресторанному делу не относятся как к серьезному бизнесу, которым uh -huh. нужно очень серьезно заниматься, иметь знания. И это очень. Тонкий, такой э, чуткий бизнес, который ну весь основан на человеческих взаимоотношениях, mm -hmm. на отношениях в команде. И самая главная беда – это отсутствие хорошей команды в ресторане. Я звонок. Есть, да? Здравствуйте. Мы, кстати, можем подарить вам еще и журнал на ножах, третий номер. А здесь а, реальные рецепты, которые с удовольствием готовят у себя в ресторанах, да или, собственно, на кухне Рамя Муцаканов, и которые вы можете приготовить в домашних условиях. Поехали. Щуранку на канале Один Плюс Один, Якобс гостей. Итак, здравствуйте вам. Доброе утро. Как вас зовут? Анна. Два вопроса, если можно. А зовут вас так? как? Анна. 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 Анна, вот сертификат ваш, Спасибо. приходите в ресторан двери, журнал ваш, готовьте, получайте удовольствие. Ваш вопрос. Спасибо. А хотел бы узнать э, ваше самое, самое первое блюдо и в каком возрасте его сделали? Это раз, и второй вопрос: посещаете ли вы рестораны, которые спасли как посетитель просто напросто? Да, если оказываюсь в этих городах, потому что мы делаем эту программу по всей Украине. Если оказываюсь в этих городах, конечно, в первую очередь иду к тем рестораторам, с которыми мы переделывали и спасали рестораны. Выясняю, как у них дела. Ой, иногда радуюсь, иногда огорчаюсь. Это вот по-разному бывает. А второе, то, что вы говорите, что первое блюдо, какое мое было, uh -huh. первое блюдо в моей жизни, ну, наверное, яичница, потому что это самое простое, что было в холодильнике. Вот, это, наверное, <связан> все, что связано с <связан> яйцами. <связан> Кстати говоря, есть еще два сертификата в ресторан Двери. Руслан, что... а у вас да. есть ручка? Ручка? Да. Сейчас, дайте, пожалуйста, ручку, друзья, при, принесите. Я так понимаю, что вы распишетесь, да? Собственно? Не, я хочу еще 200 гривен добавить, Ане. Просто. Что, серьезно? Ну да. 200, за два вопроса. Да, а, соответственно, да, а, один ну, вопрос 100 гривен. Да. Давайте три, будет 300. Вот, это просто от меня лично. Вы скажете управляющим, что Арам Михайлович добавил от себя 200 гривен, я им передам. Просто добрейший души человек. Ну, кстати говоря, я еще раз говорю, два сертификата есть. Следующие два сертификата. Мы разыграем через сеть Facebook. Главное условие какое? Смотрите. Журнал «На ножах». Покупайте, либо мы вам его дарим. Открываете, смотрите красивые картинки, блюда, под ними рецепты и пытаетесь их реализовать в домашних условиях. Дальше вы фотографируете это блюдо и размещаете в интернет. Итоги конкурса мы подобьем в пятницу и в понедельник. Кстати говоря, Михайлович, посмотрите, наши зрители уже размещают свои блюда, которые они читали, например, в журнале «На ножах». Вот, вот такие вот, например, есть. Вот какой-то вот салат. Никогда не знаешь, чем он зовется, <laughs> твое дело. Ну наверное. да, конечно. А вот, например, капре сдается. Да молодцы. Здорово, да? Вот, я думаю, что жизнь становится вкуснее. Благодаря нашему гостю Рамихавичу. Как вы можете сказать, вот описать тип украинского ресторатора? Вы его почувствовали на сегодняшний день? Как он меняется, эволюционирует? Наверное? Да нет, ну на самом деле очень тип украинского ресторатора это. Я вообще не делю по национальностям, потому что еще украинские. Ну по способностям по способностям это. очень пытливые ребята, которые очень быстро все схватывают и искренне хотят а, сделать в своем городе, в своей местности хорошее угу. предприятие, да, хороший ресторан. Им угу. нужна помощь профессиональная. И мы ей оказываем ее. А, сейчас я попрошу нашего помощника дать ручку которую обещали пожалуйста вот еще, еще, еще сколько вы сказали 200 200 гриней, да, да того чтобы... 400 на 400 рублей что, может... что она придет с молодым человеком ну, чтобы ага. это было как-то комфортно а и того 400 а, ну давайте проанализируем а цены там какие что-то можно на 400 наесть? там можно очень хорошо поужинать. например ну, ну например сказать. взять рагу из кролика которую мы сделали замечательно там например взять э очень хороший салат, который мы приготовили в такой баночке красивую. сделали баклажанную икру по-своему, там много вкусного. Классно. Ну, а зараз самый час теплых побажаний для нашего гостя и наша заповедная коробочка, скрынка. А, я зараз пропоную вам, Рома Михайлович, а, вытянуть, помешав их, размешая. Ну, в общем, тут а, ситуация такая, довольно философская. Есть у нас пожелания нашим гостям. Вы, да. вы их выбираете. Читайте и размышляйте, пожалуйста. Что это? Вот это уже меня втянули в какую-то а самую, а да? То. Вы почаще приходите. Так. Читайте, да. А, на на украинском читайте. Побери <laughs> добрый комедийный фильм, тавлаштуйте, родины, киноперегляд. Киноперегляд, так? Киноперегляд. Посмейтесь разом. А вранцы закавы. Пригадайте на искравший момент. А кого-то вы мне напоминаете. Дайте, пожалуйста, я вам прочитаю. Да. А, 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 возьмите какой-нибудь добрый комедийный фильм а, и устройте а, своей семье этот кинопросмотр. А, посмейтесь вместе, а утром за чашечкой кофе вспомните самые яркие моменты. Какой бы вы фильм выбрали, чтобы посмотреть рука, или пересмотреть семьей, конечно, да? Ну, бриллиантовая рука, какой еще фильм можно выбрать? Ну, не только этот, наверное. Ну, и этот фильм, который я не, не могу без него. Самая да, лучшая цитаты, которую вы любите да. там произносить из глянтовой руки. Куй железа не отходя от кассы. Отлично. А управдомша красавица, да? Бордюкова. Да. Наши люди в булочную люди на такси, такси не, не ездят. ездят. Да. Михайлович, приятно всегда вас видеть в нашей студии. Да. Вы как наш дорогой друг. В общем, будем надеяться, что на ножах можно только... Главное, чтобы я не надоел вашим... Зрителям. Поверьте нам, на ваших гостевых у нас рейтинги прекрасные. Главное, что на ножах можно будет соревноваться, но ни в коем случае не выяснять отношения. О чем говорит наш гость всегда. Арам Нацаканов был в гостях с один Далее будет.